Мишань, любви, секса. Не забывай. Посмотрите вот на эти лица. Как их не увидят. За твое здоровье, Мишаня. Вот я своего не жалею. Молодец. Приемлемая часть мероприятия – это сборка. Миша, бокал не полный. Мы надеемся. Ну, ты понял. Днем рождения. Среда ждет. Ну, ребята, вот, видите, красота, она как бы не требует вообще никаких сослагательных наклонений. С днем рождения, успехов на работе и не забывай друзей. Какой, Миша? Да, это... Кто-то пролетел просто. Не-не-не, вот это что? Ты классный парень, блин, вообще. Любви тебе, счастья, чтобы болт стоял, чтобы больше путешествий сестерских, вот таких нам наподобие, чтобы тебе было еще миллион впереди. Так что за тебя. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день не похожий. Почему наш Мишаня такой? Ура! Днем рождения! Мишка, Мишка, где твоя улыбка? Полная задора и огня? Мишка, главная твоя ошибка! То, что мы бухаем без тебя! Добились чего хотели, посмотрели вот так. А, вот это будет представить. Просто как бы. Мишка! Что происходит? Вопрос. Что вы думаете про мишек? Мишки разные нужны, мишки разные важны. Мишки косолапые, медок, ручка. Они кушают! Ну это, Маша и медведь. А я вот Маша, ушел медведь и все сломал. Сейчас мы проверим. Мишу, поздравьте с днем рождения. Мишаня, баня без тебя просто стынет. Будь здоров. Мы мерзнем без тебя. Не без видно, тебя, без, без тебя. Управления продолжаются. Мишка, косолапый, по лесу идет, шишки собирает. Песенку поет! Вот упала шишка! Прямо Мишке в лоб! Мишка рассердился и ногой тут! Так, короче, Миша, чтобы эта шишка не тебе в лоб падала, а... Ты в шишку! Кому нам падала шишка? Как говорится, понимать, что это действительно волшебный остров, потому что, ну, вот такого я нигде не видел.